Привет, с вами Мэйшик Маша. И сегодня я немного вам расскажу о Клодин Возьмем, например, эту куклу из версии Голос Роу. Очень красивая кукла, мне она очень нравится, бесподобная. С чего бы начать? Ну, у нее смуглая кожа, как видите волчьи уши и торчащие клыки. клыки тут не очень правда видны. вот клык и вот клык Клодин Вульф явно ведет соперничество с Клео, вполне возможно вызванное тем, что последняя довольно жестоко бросила ее брата Клода. Также Клодин противится отношениям Клода и Дракулауры, так как она предпочитает не смешивать отношения между друзьями и семьей, но постепенно она становится более благосклонна к отношениям своей лучшей подруги и брата. У домашний любимец кошка по имени полумесяц ну не могу у меня пока что питомцы ее нету не покуп... ну базовую не покупала еще так начнем как видите губы у нее под цвет волос а волосы у нее вот заплетены в косичку, похожи на колосок, ярко-фиолетовый. Ну, такой. Губы такие же. Как видите, здесь обычная бровь. Но здесь не очень. Это специально так сделано. Здесь как бы по брови проведено и проведено к этому глазу. Глаза у нее светло-оранжевые. Не могу объяснить, как это называется. В общем, идем дальше. Тут у нее так лосато, можно сказать. Просто могу сказать, что вот у нее перчаточки такие и коготочки. Зеленые перчаточки. И на второй руке точно так же. Это у нее рукава такие. Ее стиль. Еще есть такая... Не знаю, ну ее. Она снимается, ну я не буду снимать, все-таки новая Есть. сейчас. Также с ней идет пояс. Пояс. Одежда у нее фиолетовая. Ну, тут узоры везде, молнии золотой. Ах да, в волосах. В волосах как у Венеры Макфлайтрап мягко здесь. Сержки зеленого цвета. Они открепляются, но я не хочу их откреплять. Дальше из версии Gols все в платьях, кроме кладин. Кладин она в комбинезоне. На ногах у нее тоже, как на рукавах. Туфли, сейчас покажу. Туфли у нее золотые, очень красивые, по-моему. Такая Клодин Вульф. Очень красивая. Дальше перейдем к карточке. Здесь изображена сама Клодин. А на обратной стороне все вместе. Как видите, Клео, Клодин, Фрэнки и Дракулаура. Идем дальше. Также с ней в комплекте шла маска, как и со всеми версиями, как и со всеми куклами из версии Wolf's вот. вот. так она выглядит на самой кукле. Прошу любить и жаловать. Дальше переходим. Ну, расческа, как у всех кукол. Расческа, расческа. Дальше. Такой котелок. Сумочка в виде такого котелка. Фиолетового цвета. И череп оборотня, тут типа расцарапано. а тут стекает кровь или слизь, вот тут стекает слизь, это типа еда, десерт, тут тоже череп оборотня, вот когда открываешь, как видите ужас, ну что-то зеленое, подставка Такая же, как у всех кукол, черная. Ну, э, что же еще рассказать? А э, персонажку, э, ну как Клодин, она персонаж кукольной линии Monster High от компании Mattel. Маттл. Компания Маттл является одним из крупнейших производителей игрушек во всем мире. Продукция знаменитого бренда продается в 150 странах. Основ... Основными брендами Маттл являются не только куклы Барби, но также коллекция э, машинок э, и игрушки, которые компания выпускает по договору с... Э, ну, которые выпускают, короче. Что же еще вам рассказать? Ладно. Ну в общем, руки у нее двигаются, как у всех. Она шарнирная. Голова шея у нее длинная. Раскуклы 28 сантиметров. Руки двигаются в акциях, сгинаются плечах и в ладонях. В ладонях. Вот. Также на второй руке. Колени сгибаются. Так. Но вперед не выгибаются. В бедрах и здесь. Ну. Сейчас покажу коробку. Коробку. Коробку от нее. Здесь изображено э, ну, помещение реально так и правда здесь сама кладин вульф из этой версии дальше надпись Монстр хай черп тут коридор дальше тут сейчас, тут не очень видно кладин вульф написано по-английски на задней стороне они изображены в четвером кладин но ну, только не ну, не в нарядах Дракулаура, Фрэнки и Клео. В основном тут одна и та же надпись на разных языках. На, на разных языках. На русском тут нету. Но только тут на икра украинском могу прочитать. Подивись, нации страшно клёвый костюм, який я вдягла в целом кино. Короче, посмотри, какой у нее красивый костюм. Какой у нее ужасно красивый костюм. Как в, как в кино. В общем. Ну, с вами была Маша. До новых встреч. Подписывайтесь на мой канал. Пока.